Друзья, всем привет! Начинаю влог с не очень хороших новостей. Я аж вся трясусь, короче. Вы просто не представляете, что только что было. Резко поднялся ветер, и наш батут унесло на соседский участок. Я вставлю фотографию, как это выглядело. А сейчас сниму видео, переверну камеру. Денис только уехал в рейс, и неделю ждать как бы нельзя было, в общем, батут оставлять на соседском участке. Я представляю, чтобы нам устроили соседи, если бы они там уже жили и наш батут унесло. Вообще на батуты ставят дополнительные мешки, но у нас очень был качественный тяжелый батут. И в итоге его просто как пушинку перекинуло. Его сначала на бок положила, а потом он как сальто сделал. В общем, нашему батуту, я так думаю, пришел конец. Вот, снимаю, друзья. Я вся мокрая, тащила это. В общем, я в шоке. Так, я вставила уже фотографию. Вы видели, где был батут. И вот это вот мне пришлось его самой тащить. Ой, у меня аж руки до сих пор трусятся. Он такой тяжелый, вы не представляете, чего мне это стоило. А там, получается, колышки забитые и высокий вот натянутый, да, этот заборчик не проходил никак. Мне пришлось разрезать в двух местах этот забор, чтобы приподнять, хотя колышек, видите, достаточно высокий, и на весу его еще протащить, в общем, к нам на участок. Вот, смотрите, что с батутом, чтобы вы понимали, как бы, я не знаю, насколько видно, он не стоит уже на земле. Его полностью весь перекосило. Я, получается, подперла, там положила лавочку, а с этой стороны камень, который тоже тяжеленный, я взяла у них на участке. Все, я потом еще с другой стороны завтра сниму этот батут. Ну, я так думаю, что все, ему уже ничего не поможет. Сколько он там, 160-180 долларов стоил, наверное, 180 с налогом. Брали тоже в магазине потерянных посылок, как говорится, за полцены. Очень жалко. Классный был батут, качественный, тяжелый. Денис говорит, я вообще в шоке, как его перекинула. А я больше в шоке, как я его... Видите, аж где следы. Мне надо было его тащить на себе. Огроменный этот батут. Вот такой же батут у тех соседей, но у них немножко утяжелители лежат. Там есть утяжелители в мешке. С их батутом все нормально. Он примерно такого же качества, как наш. Но если бы его понесло, его бы тоже перекинуло на цветочные горшки наших соседей. Вообще, друзья, я, конечно, в шоке. Здесь настолько сильные ветра в Южной Каролине. И очень сильные ветра. Мы здесь на холме, да, и здесь прям вообще сильный ветер. Так что грустные новости. Мы остались без батута, но больше мне жалко, конечно, себя. Так, давайте посмотрим, что у нас здесь. Значит, вот сточная труба соседей, вот она выливается, сюда бежит. А вот, получается, это наша сливная эта труба. Дождевая труба, или как ее еще называют. Видите, оно вот все остается у нас на участке. Пока мы не знаем, как будем решать вопрос, все-таки надо делать эти трубы в земле. Но есть вариант, друзья, купить такие, как трубы гармошкой. Они цепляются на вот этот водосток, да, дождевой, и хотя бы вывести туда в сторону, чтобы оно не сюда под фундамент текло, а куда-то немножко в сторону. Вот. Дождик прошел изрядный, с градом. И просто я как раз пошел град и стояла возле окна, смотрела на град и, короче, наш батут, смотрю, просто как пушинку перекинула. Кстати, насчет дождя еще, смотрите, у наших соседей, у них вот тоже сток. И видите, вода просто тоже стоит. И дом закончат в конце октября, наверное. И вот так вот у них будет там тоже стоять вода. Что они потом делать будут, не знаю.
Вот, ну, в общем, все. Земля тебе пухом, Батут. Спасибо, что прослужил нам недолго. Как тебя унесло, не знаю. Жалко, конечно. Хороший ты был, хороший. Вот такие вот новости. Я хотела еще рассказать по поводу наших соседей. У нас же одни соседи, вот эти, с которыми мы дружим. Вторых я еще, конечно, не знаю. Сложно как бы, ну, судить, как говорится, что за люди, надо будет пожить, увидеть. Но по некоторому, скажем, их поведению я уже начинаю опасаться. Рассказываю почему. Получается, во-первых, они приезжают сюда через день. Я как бы понимаю, что стройку надо контролировать, но насколько вот они прям такие, знаете, перфекционисты. Я даже с ними разговаривала, они там говорят, вот нам не нравится, вот они вот здесь не домазали, там не так сделали. Типа мы платим деньги, хотя это правильно, чтобы вы понимали, так оно и должно быть. Но у всех дома, знаете, косо-криво, а эти прям... В общем, они долбят мозги застройщику, но я так понимаю, что если они приезжают контролировать через день, значит, он с ними возится. Но это как бы говорит о характере людей. Второе, для меня это шок. Я на скольких была стройках, пока мы строили наш дом, пока не завозят технику в дом, да, там микроволновку, печь, не ставят замок на двери. Ни в одном доме не видела, честно. Была на многих стройках. Даже у нас здесь на Subdivision есть несколько домов, да, на стадии стройки, они открытые стоят. У этих соседей только стали им обшивать стены вот этим гипсокартоном, их даже еще не красили, ничего. Я в один день думаю, пойду когда у них обшили, да, думаю, пойду посмотрю. Я была в шоке. Друзья, представляете, они поставили замки на входную дверь и в гаражную дверь. Они поставили замки. И ради интереса, даже был такой день, приезжали работники, они там что-то делали, и я с детьми шла гулять у нас по району, смотрю, дверь приоткрыта. Думаю, ладно, потом посмотрю. Потом мы уже домой вернулись, я поднимаюсь на второй этаж, а у нас, получается, вот это на втором этаже окна выходят на соседский дом. Я смотрю, эти соседи приехали. Они как бы вошли в свой дом, они уехали, думаю, вот как раз вечерок, сейчас зайду, посмотрю, там, что там им обшили. Дверь закрыта, представляете? То есть они приехали, и, короче, видимо, работники забыли закрыть, и они теперь как хозяева. Закрывают двери, приезжают, открывают, закрывают. Короче, я вижу такое, честно, первый раз. Нашему менталитету это типа норм, что они поставили замки, так типа это окей. Но я вам еще раз говорю, получается, что ни на одной стройке я такого не видела, чтобы пока не возят технику, а технику уже возят, когда и полы сделаны, стены, кухня, все сделано, в последний момент уже возят технику, всегда стоят все дома открытые. То есть, а эти уже как хозяева, хотя они дали только депозит, по сути, они еще не вошли в контракт, как бы дом не их, да, они еще не делали закрыть, точнее, они вошли в контракт, дали депозит, но закрытие еще не делали, то есть они так наполовину, знаете, владеют этим домом, скажем так, но они уже имеют ключи, и они уже вот как хозяева приезжают, открывают, закрывают, короче, даже не пойти, друзья, не поснимать теперь их дом. Вот, так что вот такие вот соседи, и я на самом деле начинаю опасаться таких соседей. Я вот когда сейчас Батут улетел, думаю, боже, я просто даже уверена, что они же через день приезжают, они увидят вот эти вот следы на участке, они увидят, что забор разрезан, вот, будут там, наверное, стоять, что-то там это. Вот эти, мне кажется, такие слишком сложные. Вот, ну, конечно, время придет, будем жить, посмотрим, но меня на самом деле это уже пугает. Вот такая вот история. Посмотрите, что с Батутом сделалось. Насколько эта сторона выше просто от земли. Его полностью весь перекосило, смотрите. Какой ужас, а? Смотрите, что делается. Я не знаю, мне кажется, Денис его, конечно, не выровняет, вряд ли.
Вряд ли. Видите, все погнуло. Вот, был классный батут. И что с ним случилось? Он весь перекошенный. Ну, посмотрим. Папа приедет, разберется. Но, скорее всего, пойдет он на мусорку. Или кто-то имел такой опыт. Чинили. Но это что попало сейчас, конечно. Друзья, мы приехали в Алди. У нас очередная закупка продуктов. Бесконечная закупка. Джейсон там куда-то мостится. Так, у нас все позаканчивалось. Возьмем эти огурчики. 2,19. Кстати, огурчики не дорожают. Мне кажется, даже немножко подешевели. Вот эту клубнику, посмотрите на нее. Она выглядит крайне неаппетитно. Такого цвета. Ребят, ну она просто такая пахучая, такая сладючая. Ну и, конечно, дорого. 3,99. Но очень вкусная. Денис угощал. Прикольная. Так, малинка. Хочу малинку. 2,19 стоит малинка. Возьмем одну коробочку, себя побалуем. Помните горошек? Горошек — это вкус детства, но они его готовят вот так вот прям целый. А горошинки внутри очень маленькие. А покушать горошек — это было классно. Так, я хочу взять вот этот салат. 2,99 стоит. Возьмем где-то сзади, чтобы посвежее. Очень вкусная здесь приправка. Возьмем $1.59. Стоит такой летос. Вот этот красивенький, смотрите. Сейчас эти два уберу. Вот сбоку меня стоял, лежал, ждал. Огромный такой. Так, возьму вот такую упаковку морковки, $1.89. Слушайте, друзья, у нас реально цены меньше стали. Я в шоке. Ребята, цены стали меньше. Я беру большую, ее почищу и сделаем еще морковку по-корейски. Вкусняшка. Будет у нас вкусняшка. Конечно же, возьму редис. Куда без редиса? Обожаю его. Видимо, каких-то витаминов не хватает. Так, беру перчики. Это тот случай, когда нужны перчики, чтобы они в упаковке были побольше. Они все маленькие. Они все маленькие. Честно сказать, не хочу. Сегодня не эти берем. Сегодня вот эти берем. Возьмем 2 упаковки таких перчиков. И я их разрежу напополам и сделаю фаршированные перчики. Нам еще нужен лук. Берем лук. Сколько у нас лук? 2,19. Вот такая связочка. Друзья, вы не поверите, у нас упали цены, вниз пошли. Какое счастье! $2 помидорчики эти. Куда убежали? Куда убежали? Куда? Цены, Джейсик, пошли вниз цены. Ура, ура! Так, я поняла, что сильно соскучилась. Ой, мамочки, за сальсой, которую мы тоже сейчас возьмем. 2,99. Не гадость, маме вкусно. Кстати, Panera Bread, они отдельно еще продают свой супчик брокколи and cheddar. У нас ресторанчик есть такой. 3,42 стоит. О, такие штуки я никогда не пробовала. Интересно, что это? Если вы живете в Америке, пробовали, расскажите, вкусно или нет. Какой-то а-ля пирожок. Такое тоже вижу первый раз. Смотрите, типа готовые макарончики. $5 это стоит. Вау. Ой, вот этот соус бомбовский. Мама родная, берем его. Тахини соус, это просто огонь. Я его брала в Trader Joe's, тут не пробовала, попробуем. Я люблю всякие вот такие вот намазки, люблю, колбаски, короче. Как Денис говорит, фигню ты какую-то ешь. Похоже на то. Возьму такие колбаски за $3, 5 штучек. И такие вот сосисочки еще. $4. Такая упаковочка. Так, взяла такой фаршик. $7 стоит. Тут 454 грамма органик. Будем перчики фаршированные делать.
Так, Мартин попросил йогурты с ММДМсами и с Ореосами. Берем такие йогурты. 6,27 стоит. Джейсик выбрал себе этот йогурт, говорит, что одинокий йогурт. Вкусненький, вот этот я тоже люблю. Он $1 с чем-то стоит. Ты, Машенька, искусила меня перчиками. Я тебя искусила грибочками из спаржи, а ты меня искусила перчиками. Так что буду готовить. А нету моего кокосового молока по-прежнему, поэтому я буду брать... Что мне делать? Что мне делать? Есть вот кокосовые сливки, а молока нету. Было еще одно, которое я беру, и его тоже нету, да? Ай-яй-яй. Короче, я люблю вот этой фирмы, кокосовое молоко нету. Но вот мое завалялось. Это альтернатива моему кокосовому молоку. Тоже новенькое у них. Кокосовое и с этим миндалем вместе. А молоко, друзья, все дорожает. 3,06 нынче стоит молоко, галлон. Я помню, в прошлом году мы за $1 с копейками его брали. Ставлю молочко наше сюда. И яйца тоже подорожали. 2,41. 12 штук. Ну что за цены, вот скажите. Ой, мамочки, надо проверить, чтобы не битые были. Странные. Смотрим дальше. Ой, что здесь? Во, здесь отличные. 2,40 яйца. Помните, я в Костко вернула эти котлетки. Вот здесь $10. И нам таких надолго хватает. Отлично. Смотрите, тут всякие креветочки, рыбка, тилапия, какая-то полок. Ух ты, я такое не знаю рыбу. Вкусная? Надо перевести. Что это за рыба? Стоит она $8. Выглядит аппетитно. Тоже креветочки. Так, Джейсик нашел новое мороженое. И ванильное, смотри. Ты хочешь такое на палочке? Да, на палочке. Ну Там давай внутри, возьмем. Там внутри ванильное мороженое и карамель. Боже, оно Представляешь? стоит $1 сынок. $3 3 штучки. Ты шо? Космос. Оно, конечно, я верю, вкусное, но ты помнишь, у нас есть вот это мороженое? Ну иди сюда. Вот, $8. Вот это вот тоже потрясное мороженое. Джейсик, берем только ванильное или ванильное с шоколадом? Давай с шоколадом. Давай шоколад. Давай, ванильное с шоколадом, $8. Смотри, сколько их, 12 штучек. Получше будет, в 2 раза дешевле. Вот, Алди предлагает даже суши купить с креветками и авокадо. Похожие с крабовыми палочками, чисто по фото. 5,89 стоит, 15 штучек. Не знаю, вариант замороженных суши совсем не вариант. Нам надо какую-то еще пиццу выбрать. Ну, здесь вот эти вот классные, которые пиццы такие настоящие, они редко появляются. Смотрите, ментоловая мороженка, 3,99. Это чудо. О, а это что? Это что, прям банан в шоколаде? 3,99. Это Ух ты. мороженое целое. Такие мороженки, чего только нету. Видите, что я увидела? Розочки типа. Клубничное мороженое. Боже мой. 3,99, 4 штучки. Так хочется попробовать. Но мы экономим. И это будет лишним. Так, взяла еще 2 пиццы. Одна $3 стоит, другая 5. Маленькая такая, органическая. Лишним не будут. Смотрите, что я еще нашла. Здесь вот эти товары всегда меняются. И вот такое ведерко. Кстати, идея классная, очень удобно. Такое маленькое ведерко, готовишь, а потом берешь, все несешь в большое ведро. И цена классная, $1.29. Стоило $2.50. Я думаю, темное мне взять. А, серенькая вот даже есть. Смотрите, есть серенькая. Есть черная и белая. Я подумаю, какой я выберу. Шляпки. Вот эта вещь тоже нужная для огорода.
А ну-ка давай. 12,50 стоит. Двумя руками. И всякие прибамбасы на бассейн. $5, пожалуйста. Давай. А вот классная качелька такая. И цена у нее тоже хорошая, $30 стоит. Вот. А там что? Ого, мелочки какие. Вау. И сколько они? $20 стоят? Обалдеть, дорогущие. Такие кроссики 11,29. Макасики. Тоже хорошая цена. Очень, кстати, удобные. У меня мама такие любила макасики. Ботиночки резиновые. Сколько? $10, да? Прикольно. Что еще? Это какая-то игра. $15. Единорожек. Смотрите, ребята, ему шланга вставляется в рог, и оттуда водичка брызгает. Классная штука. Угу. Такая вот горка. Тоже по такому принципу. И собака. Вот эта ракетка, это вообще вещь. У Дениса такая есть, мух убивать. Так замахиваешься, и так она такая чик-чик-чик, и скушала муху. Или вот эти вот тоже классные. Они на магнитиках, чтобы дверь была открыта, а мухи не залетали. У нас такие были. Щеточки. Вот посмотрите на это. Это, кстати, не такие, как нам капсулы попадались. Кто скажет? И посмотрите цену. 17,50 по скидке. Выглядят такие же маленькие, как вот это Неспрессо. А вот наборчик 30 штук, да, это 15 контейнеров с крышками, 5,29. Тоже хорошая цена. Чайники $10. Вообще в Алди, если честно, много таких можно покупать разных прибамбасов хорошего качества. Штук, да, для дома, там одежду, для огорода и по хорошим ценам. Ой, тут порошочком так вкусно пахнет. $10 такой тайт. Тоже хорошая цена. Что здесь происходит? Это ваш ценник, что ли? Это статуя? Вы продаетесь? Да. Да? $60. А что так дешево? Вот у него табличка. Продается ребенок. Ну ты чудо в перьях, что я тебе скажу? Что, купить статую? Нужна нам такая? И что, она будет стоять и молчать? Нам нужен говорящий мальчик. Нажмите на волосики и будет говорить. Возьмите что? Нажмите на волосик и будет А, говорить. нажмите на волосики. Нажала. Ау-ау-а, ква-ха-ха, ква-ква-ква, ква-ка-ква. Ты мое чудо, люблю тебя, сынок. Такие вот. Удался. Горшки здесь красивые. О, это столики. Вот это, кстати, столики. А сколько они хотят? Непонятно. Прям валюта. Если ты не будешь делать Ага, 29,99. Такой столик хорошенький, не могу. Такой есть. Такой. С мозаикой сверху выложенный. Представляете, красота какая? Такие вот зонтики, как у нас, а-ля большие. $90. помогите, хочу мальчиком. Друзья, это такие хорошие цены. Мы его купили в магазине потерянных посылок, мне кажется, за 160. Это старая цена. Уценили? $90. Майского коня. И балующийся Джейсон, майский кот. Нет, там обычный майский. Дюсечка, что ты делаешь? Вау! Такой вот зонтик предлагают за $45. И маленькие разные зонтики. А это вообще какая-то палатка. А это вот гамак, смотрите. Ой, прелесть, $30.
Такая качелька. Тоже классные цены. Так, друзья, ладно. По 3,39 лопатка, щеточка. Все, будем заканчивать видео отсюда. Идти на кассу. И до следующего включения. До следующего включения. Скажу вам, сколько чек выйдет, потом напишу. Друзья, есть у меня такая чудо-печка, air-fryer. В ней сейчас буду рыбку запекать. Наша рыбка с костка. Простой рецептик. Поперчил, посолил, положил сюда и вуаля. Как говорится, обед, ужин готов. Сделал салатик и вперед. Так, я буду запекать половинку рыбы. Сюда я вставила масло сливочное, лимончики, соль, перчик. У меня еще лимонная приправка и немножко сверху ренча. Покажу вам, как это будет выглядеть, когда приготовится. Так, вот с пылу с жару шкварчит. Рыбка сочная, так получается, вкусненькая. Вот я уже предварительно, получается, порезала на кусочки. Теперь, наверное, с кимчи и помидоркой все-таки будет обед у Лисы. С кимчи и помидоркой. Очень вкусненько получается так. Вот такой получился обед. Вот рыбка в разрезе. Сочненькая, вкусненькая. Помидорки с зеленым луком и кимчи. Приятного мне аппетита. А тем, кто сейчас кушает, тоже приятного аппетита. Друзья, сижу у нас на бэк-ярде. Наблюдаю закат солнышка. Ветерок обдувает. Такая благодать. Вон красивый двор, задний двор наших соседей. Травка у них там поливается. Птички поют. Так хорошо, не представляете себе, что может быть лучше. Ой, такой ветерочек, ну такое блаженство не передать словами. Просто рай на земле. Как я благодарна Богу за все. За все. Небо. Небо в тучах, а там благодать. Сейчас солнышко сядет. Так хорошо. Вон паренек прилег на камень и тоже лежит, балдеет. Как мило. Друзья, всем спасибо, кто посмотрел это видео. Я, как всегда, желаю каждому из вас мира, добра, любви, удачи. Пусть у каждого из вас будет все хорошо, у вас и в ваших семьях. И до скорых встреч на нашем канале Лиса в Америке. С вами была Алиса. И сегодня были детки в кадре, Джейсон и Мартин. И до скорых встреч. Всех любим. Пока-пока.